Девушка, не надо софистикой заниматься. Моя земля это Украина. Я Украина. Значит, мы видим Украину по-разному. То, что вы называете Украиной, это ну, Малороссия да, в нашем понимании. Да, не Вам не аудитория. Говорите. Ну, ну так. Если <соркнуто> можно. Нужно. Мы же об этом. Если это. у вас получится. Подожди. Дмитрий, да и Василий, еще Все, мы аудитория, мы слушаем. Мы, а патриотизм. Мы общались с ними и в Донецках, и в Лугансках. Чем это закончилось, мы знаем прекрасно. Со мной вы не могли общаться. С вами подобно. Со мной вы не могли общаться, потому что когда все это начиналось, я был в тюрьме. О, так тогда надо вернуться. Да Археон уже многие. А, попросил ну, э, Василий Владимирович. Подождите секунду. Ну, что вы вы 5, Ради 5, того, чтобы была Четыре. Три. Два. Вы разрушитель территориальной целостности. Вы работаете что не на Украину. Те, кто на Украину, стоят на передовых позициях. Под Луанском, под Донецком. А вы умудряетесь кататься по Украине и рассказывать нам, что нужно подружиться с русским братом.

Человек. Я понял. Мы Я... вас собой Я... Дайте, Мы пожалуйста, пробежим. коридор. Коридор сделайте. Все, все, делаем. Коридор делаем. А? Везем все по Так, встал во Про... время колонны и Прошу дать коридор. Вы меня знаете. Моя фамилия Харьков. Самооборона Майдану. Рух вильни люди. Прошу дать коридор. Одинок. Я иду спереди. Одинок. Везем все возьму. в СПУ. Коридор, так, пошли. Иди, Я пошли. иду спереди. Везем в СПО. Волга это один из самых активных агентов русского мира. Он приехал с одной простой целью – дестабилизировать наш регион. Ни для кого не секрет, в том числе и Служба безопасности Украины, заявляла о том, что Запорожская область в ближайшее время будет дестабилизирована. Вот такие товарищи, которые привозят к нам русский мир, в первую очередь ставят задачу дестабилизировать нашу область. Куда не приезжают такие твари, где их не встречают, там не появляются зеленые человечки. Любой ценой мы не допустим его присутствия в нашем городе. Где Волга сейчас? На третьем этаже сейчас его будут выводить а вот сотрудники. А вы видели... а кого вы поймали, Один вы... из его подручных. А мы увидели оружие под машиной, как вы считаете? Это оружие непосредственно его охраны. Ага. У, у ранее судимого человека оружие быть не может. Волга является именно таким. Как зовут задержанного и куда его сейчас повез? Понятия не имею, его повезли в службу безопасности. А кто он? Один... Нужны люди. Я... люди абсолютно креативные. над Та понад стенка Івіка соціальне Запорожжя. 110-та стаття Держзради прийшла. Державна зрада. 110 стаття Кримінального кодексу України.

Да, есть информация, что данные люди хотят завтра поехать в Мелитополь, провести подобную пресс-конференцию, ну и обозначиться там, чтобы создавались типа Мелитопольская республика и Запорожская.